Toyota Prius. Диагностическая программа Toyota TouchStream, 17 версия. Заходим в двигатель и ищем параметр. Выбираем активные тесты. И среди активных тестов выбираем EGR позиция. Попробуем поменять позицию EGR. Сейчас заведем. Зажигание пока включено. Так, двигатель завели. Давайте печку включим. Так, завелась. Пробуем. Так, связь потеряна была. Пробуем EGR. Ну вот, как начали менять позицию EGR, у нас сразу же застучало. Ну, возможно, он сейчас заведется еще раз. Проверим. Пропусков он у нас не успел никаких поймать.